Какой звук? Тогда это не гонит, он застрял. Алло, изобрази звук. Слышишь, Дима, посмотри в окно, в сторону госпиталя и так далее. Какой... Измайлов, какой звук там? Ну, типа... Я не понимаю, он далеко, пиздец. Ну, как? Так, или как? Закройте рты, Да, не выбивай его, тварь. Мир животных, блядь, грешит, да.